Одеські рятувальники працюють не покладаючи рук. Зі снігового полону на трасах Одещини вже витягли два автобуси, вчень набиті людьми. Пасажири обійшлися незначними переохолодженнями. Рятувальники рапортують, лише за минулу добу вдалося витягнути зі снігових заметів 320 одиниць транспорту. У них перебувало більше тисячі людей. Среди автобусов, которым была оказана помощь, и автобусы международного сообщения. В частности, одесса Варна, в которой находилось 42 пассажира иностранного государства. Спасатели помогли вытащить этот автобус, и далее он последовал по своему направлению. Автобус, который остановился вечером возле аварийно-спасательного отряда главного управления госслужбы по чрезвычайным ситуациям, 26 пассажиров этого автобуса приняли аварийно-спасательный отряд на ночлег. То есть людям предоставлены были теплые помещения, а также чай и бутерброды. Всего с 27 числа вызвали на снежных ловушек 1100 автомобилей по Одесской области, в которых находилось более 4000 человек.